Шел трудный бой, все нынче как с просонку, и только не могу себе простить. Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку, а как зовут, забыл его спросить. Я 10-12, бедовый, из тех, что главарями у детей, из тех, что в городишках прифронтовых встречают нас, как дорогих гостей. Машину обсыпают на стоянках, искать им воду ведрами не труд. Приносит мыло с полотенцем к танку, и сливы недозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшен. Мы прорывались к площади вперед. А он гвоздит, не выглянуть из башен. Черт его поймет, откуда бьет. Тут догадайся, за каким домишкой он примостился, столько всяких дыр. Вдруг в машине подбежал парнишка. Товарищ командир, товарищ командир. Я знаю, где их пушка. Я разведал. Я подползал, они вон там, в саду. Да где же, где? А дайте я поеду на танке с вами. Прямо приведу. Что ж, бой не ждет. Влезай-ка к нам, дружище. И вот мы катим к месту вчетвером. Стоит парнишка, мины, пули свищут, и только рубашонка пузырем. Подъехали. Вот здесь, из разворота, заходим в тыл и полный газ даем. И эту пушку, заодно с расчетом, мы вмяли в рыхлый жирный чернозем. Я вытер пот, душил на горе копоть. От дома к дому шел большой пожар. И помню, я сказал: спасибо, хлопец. И руку как товарищу пожал. Был трудный бой, все нынче как с просонку. И только не могу себе простить. Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку. А как зовут, забыл его спросить. Братских могил не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов, и вечный огонь зажигают. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. А в вечном огне виден вспыхнувший танк, горящие русские хаты, горящий Смоленск и горящий Рейхстаг, горящее сердце солдата. У братских могил нет заплаканных вдов. Сюда ходят люди покрепче. К ним кто-то приносит букеты цветов. Но разве от этого легче? Тот самый длинный день в году, с его безоблачной погодой, нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила вслед и стольких на зим положила, что 20 лет и 30 лет живым не верится, что живы. И к мертвым, выправив билет, все едет кто-нибудь из близких. И время добавляет в списки еще кого-то. Еще кого-то, кого нет. И ставит обелиски. Здесь птицы не поют, деревья не растут. И только мы плечо к плечу бросаем землю птицы. И кружит планета над нашей родиной дым. А значит, нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все веселено. Сомненья прочь уходит в ночь отделенный. 10-й наш десантный батальон. 10-й наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Летает красная ракета, бьет пулемет неутомим. А значит, нам нужна одна победа, одна на всех мы, одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, огонь веселено. Сомненье прочь уходит в ночь отделенный. 10-й наш десантный батальон. 10-й наш десантный батальон. От Курска до Орла
Война нас довела до самых вражеских ворот, такие потери. Повериться самим, а нынче нам нужна одна победа. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все веселено. Заменье прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон.